Приветствую всех! Сегодня будет видео не совсем обычное, да как и обычно на этом канале ничего не бывает одинакового. Сегодня мы посмотрим парочку ништяков, которые мне удалось найти в чулане. Еще их раньше не нашел, не знаю. И первым из них будет вот такая вот трубцина. Не знаю для чего она, честно. Кто-нибудь подскажите, кто такой пользовался. Стоила она раньше вот 3,50. Но, как ни странно, вот этот входник, вон я покажу, тут приложу где-нибудь в углу, он четко подходит под штатив вот этой камеры моей китайской. Как-то вот странно, советская вещь, стандарты не поменялись. Что это значит? Я могу ее прилепить куда угодно, привинтить, блин, там, не знаю, чтобы не использовать вот такие вот штуковины, которые наклеил и все, и ты ничего с ней не сделаешь, тебе надо потом будет переклеивать. В данном же случае это просто, блин, поменяет многое. Что? Еще одна штуковина, которую мне удалось откопать. Она, может, конечно, не совсем подходит. Кто понимает, что тут написано, не знаю, видно, нет, вот так. В общем, это зарядное устройство. Я точно знаю, что его происхождение Германия. Есть минус только в том, что оно рассчитано на никель-кадмиевые аккумуляторы и какой-то карбон-цинковый, не знаю, такие, честно, я не помню, не слышал, может, были. Весь ее прикол в том, что она, вот, не знаю, тут видно, нет, тут до 8 элементов одновременно можно заряжать, и также элемент в виде кроны. И начинается это все вот от самой, я могу мизинчиковую батарейку ставить, и это все до самой большой вообще работает, то есть либо 4 большие одновременно заряжаются, либо 8 маленьких, либо вообще по одной. Но тут все расписано. Надо по-немецки все это перевести. Единственное, вот вольтаж меня смущает, что 2,9 вольта у нас зарядная, по идее, на вот эти выходы идет. И 9 вольт, то правильно, на крону. Иначе на миллиампер тут что-то вообще мало, но не суть. То, что эта штука может заряжать довольно качественно, это точно. И это не Китай. Чистая Германия. В общем, присылали бабушке его на манометр, на котором меряют давление внутривенное. И там было 4 элемента обычные, 3А батарейки вот эти. И она их заряжала здесь. Тому манометру уже 19 лет. Сколько этой штуковине, думаю, около того же. И она по-прежнему рабочая. Но самое главное не в этом. Сейчас я вам покажу, что мне пришло из Китая на велосипед. Как вы думаете, что это? Стоит оно 270 рублей. Здесь у нас колодки для велосипеда. То есть они стоили 270 рублей. Сейчас я не знаю, сколько они стоят. Переворачивать пакет не буду, дабы не светить свои данные. Вот, открываем при вас. Вот. 4 вот таких пары. По 2 штуки с антискрипtными пластинами. Все как надо. Спорт там что-то написано. Ну это бред полный. К примеру, в магазине у нас такая штука стоит. Вот пара обычная стоит 600 рублей. Я не знаю, где дешевле есть. Что это вообще за цена такая. У меня на машину дешевле колодки стоят. Хотя там материала в 100 раз больше. Ну вот такая вот зависимость пошла. Поэтому я заказываю это с Алиэкспресса. И заказал не для того, точнее не потому, что у меня мои колодки сносились там или что-то. Меня замучил скрип, я не знаю, блин, с чем это связано, я их пробовал уже и прокаливать. И про это, точнее, это вообще это последняя мера была прокаливания. И мыл их в растворитель, и чистил, то есть масло на них никогда не попадало. Руками я не трогал ни ротор, ни колодки, ни что, ну, в общем, непонятно что. Их помоешь с мылом совсем, их хватает на 2 километра и все, и скрип опять начинается, причем такой, который уже достал. Сейчас вы его сможете увидеть. И мы сейчас попробуем поставить, это у нас как вот запасные будут, и мы поставим новую пару колодок вперед и назад. Правда, вот у меня антискриптных пластин почему-то там нету, я насколько помню. Ну ладно. Сейчас мы их установим и посмотрим, как было и как стало. Поехали. Сам процесс установки не записал, так как нужны еще одни руки, чтобы кто-то это мог снимать. Ну а помощница у меня всегда была рядом, поэтому все прошло без каких-либо
проблем и нареканий. Сейчас покажу вам эффект, какой получился после установки новых китайских колодок. Ну и для всех скептиков, которые думают, что мотор колесо не тянет, показываю. В пике потребляется 700-800 Вт, это почти 1 лошадиная сила, чего вполне достаточно, чтобы тронуться с буксом с места, сидя на велосипеде. Ну и ради теста съездил за хлебом в ближайший магазин. Я успешно добрался до дома, хоть и не довез вафельные трубочки в целости и сохранности по таким кочкам. Может, надо было и помедленнее ехать, ну ладно, не в этом дело. В общем, если есть какие-то вопросы, пишите их внизу. Спасибо, что досмотрели до этого момента, ставьте лайк, ну и подписывайтесь, если вы впервые на этом канале. До новых встреч!